Так, создаем историю. Как создается история? Мы должны создать для начала платформу, ответить на вопрос, кто где что. Все будем делать очень медленно с остановками и показывать, как это делать. И учиться одновременно. Ну, допустим, я выхожу на сцену, и мне в голову нужно ответить на вопрос, что я создаю какую-то скульптуру допустим я беру бедро тряпку и мою окна. вот я создал а, эту скульптуру и замер теперь андрей а, создает свою скульптуру давай создавал вот он а, ну, читает книгу да, да. читает мне не. Не озвучивать или ну можешь озвучить, ну я я как бы тебе я увидел, что ты читаешь да, книгу. Да. Теперь э, мы э, для себя получается ответили на вопрос, кто мы. Что делаем? Что делает, да, то есть я. Э, а, нет, что делаем, да. Мы ответили на вопрос, что мы делаем, то есть я мою окна, ты читаешь, читаешь книгу, но мы еще не ответили на вопрос, кто мы и мы еще не ответили на вопрос, где, где мы. мы. Вот давай, продолжаем. Ты читаешь книгу, а я мою окна. И сейчас попытаемся ответить на вопрос, кто я. Милый, я уже устала мыть окна. Читай, читай книгу, читай книгу. Да. Все, я теперь ответил на вопрос, кто я. Если, ну, судя по всему, наверное, мы муж и жена. Да? Ну, раз я говорю милый, я устал, мы теплый. Теперь, раз я уже сказал, что милый тебя значит, ты мой мужчина, я, значит, женщина, вот, а ты уже мужчина, который читает книгу. То есть ты уже автоматически отвечаешь на вопрос сам себе, кто ты. Понял? Теперь э, ты, получается, продолжаешь историю. То есть принимаешь, здоровая. Как... Это все прекрасно. У тебя все хорошо получается. Но не хочешь со мной почитать книгу? Так. Э, да. э, Конечно хочу. Пускай это о, окно так и остается грязным. Вот и ты читаешь книгу, и мы еще не ответили на вопрос где. Мы. Да. Да. Давай, я теперь. Да? А, ты читаешь книгу, как помыть окна ну, в э, доме, где есть э, в, дом, в нашем, ну это в этом своем собственном доме. Все, видишь, четко. То есть получается, мы постепенно открыли, ответили себе на вопрос, кто мы, что мы друг делаем. для друга, а. что мы делаем и где и мы, где мы находимся. Теперь мы четко понимаем, что я твоя жена, ну сожительница, там нет четкого, да, ну там сожительница, жена, что мы, мы в отношениях, что я женщина, ты мужчина, ты читаешь значит, книгу, я мою окна, и постепенно мы ответили на вопрос, где мы, мы в доме, в собственном доме. Ну, все-таки, наверное, мы муж и жена. Вот. И вот таким образом мы теперь ответили на вопрос, кто мы, где мы и что мы делаем. Чтобы дальше двигалась история, у нас должна быть цель. Цель, как цель возникает. Ну, судя по всему, моя цель, это чтобы ты все-таки начал да, мыть окна да, да. и помогал э, жене, да? Но, а вот твоя цель, ну это я себе цель, да? А, ты... а твоя цель, наверное, собственно, чтобы я прочитал книгу, да? Потому что я, наверное, безграмотная, бестолковая женщина, судя по всему. Э, вот и мы теперь должны этой цели достигнуть. Э, «Дорогой, э, ты читаешь книгу, я смотрю, тут картинки красивые в доме, э, но ну, я совсем не умею читать». «Ну, тогда иди мой окна». «Вот, тогда иди мой окна». «Спасибо, наверное, я буду мыть окна до конца своих жизни». Вот таким образом сцена. Спасибо огромное. Да, спасибо Андрею, спасибо мне. Вот таким образом строится история и импровизируется. И спасибо за внимание.